Чувствую. дорогие наши виновники торжества, вам трудный путь достался в школьной жизни. Вы все преодолели. Очень не хочется, чтобы такой же тернистой дорогой и был ваш самостоятельный путь. Но все же не очень хочется, чтобы, закалившись в школе, вы все сумели преодолевать с достоинством очень хочется вам пожелать, чтобы вы всегда верили, любили, терпели, умели преодолевать все свои трудности, все тернистые дороги с достоинством. Пусть ваш холодный ум всегда идет рядышком. Во всех горячих вопросах никуда не торопитесь. Но еще мое такое вам слово, которое должно запомниться навсегда. Не забывайте, кому вы дороги, своим родителям. И я хочу, чтобы всегда это отношение было у вас ответным. Берегите их, потому что только эти люди, которые дали вам жизнь, за вас действительно искренне переживают. Мы все, учителя, присоединяемся к поздравлениям ваших родителей, потому что только они могут вам искренне желать самого-самого хорошего в этой жизни. У каждого из вас будет своя судьба. Но очень хотелось бы, чтобы вы сумели свою судьбу создавать еще и сами. Боритесь, если что-то будет не так. Но боритесь так, чтобы вокруг вас было только добро. Все эти добро. Несите его в люди. Неизвестно, кем вы станете, но очень хочется, чтобы вы остались настоящими людьми и достойными учениками нашей школы. Я вас еще раз поздравляю с этим праздником и хочется вам пожелать в последнюю минутку легкого пути вам в вашу самостоятельную жизнь. Всего вам хорошего.